Всем привет. Ой. Всем привет. Сегодня я установил мод на вельте, и тут где-то должна быть коробка с вельти. Он будет говорить, типа там 2 плюс 2 равно 4, типа того. Вот эта коробка. Открываем. Открываем. Ой, ты кто? Почему ты большой? Ты кто? Ты кто? 2 плюс 2 сколько будет? Отвечай. Нет. Ты кто? Верите, не верите, но я верите. Представляешь? Представляю. Сколько будет 2 плюс 2? 5. Ой, 4. Правильно. Сколько будет 4 плюс 4? 8. Ладно. Идем дерево нарубим с помощью молотка. Вот это дерево. Вот дерево, да? А ты умеешь? Стоп, ты умеешь? Чё достал? Волыну убери. Это молоток! Что стрелять начну? Он не наносит урона. Убери оружие. Убери. Убрал. Идем добывать дерево. Как ты тут очутился? Вельфи, а где находится ближняя деревня? На востоке. Ух, и ты дерево добыл. Вот. Ну ладно, Дерево. ты пока что в кармашек себе запихни. Как ты летаешь? Это просто. В кармашек запихни дерево, хотя я запихну. Нет, да, я запихнул. Я уже запихнул. Так, ну идем на восток, значит. Восток. На восток это туда. Восток. Восток. Ух, ема, правильно деревня. О, бочка. Странно, вместо сундука. Видимо, я не нашел сундук за ковром. Так, и что там находится? 2 яблока. Все, я спать. Саженец. И дерево. А тише будь, я сплю вообще-то. Вельти, а почему ты спишь на костре? Это напоминает мне Как-то странно. Да, мне нормально. Ладно, сейчас ляпнем верстак. Спустя 10 секунд. Так, верстак готов. Нам пора скрафтить палки. Так, достаем мой инструментик. Тум. Так, палка готова. Теперь надо поставить одну палочку. Вторую палочку. Так, готово. Теперь надо поставить камушек, который я добыл. Вельти, что с тобой? Сейчас я тебе новый. Вельти, откуда у тебя? Я тут. Почему? Как вы? Я застрял. О, что вылез. Тебя убери. Вельти, о чем ты говоришь? О чем я говорю? Я тут кирку крафчу. Так, кирка готова. Вельти, я сделал кирку. Где находится ближайшая пещера?
Понял. Ух ты, щема. Реально пещера. Ну ладно. Прям. Ну, я в пещеру. Где? Я в пещере. Покажи пещеру. Ты где, хозяин? Ой. Вижу. Снимаешь сейчас? О, Вельки, ты тут тоже? Да. А ты знаешь, где ближнее железо? Сзади? Откуда ты все знаешь? Ладно, добудем. Трынь. Трынь. Вельки. Что? Вельки, а ты знаешь, где алмазы, типа? Очень близко. А где? Минус 53. Высота 46. Ладно. Сейчас поступаем туда. Так, я вроде пришел. И где алмазы? А, может, я не туда свернул? Ух ты, щема. Так, Вельки. Вельки, а что у тебя еще можно спросить? Что-то произойдет через 3 дня. А что произойдет? Что-то... Стоп. Почему у тебя голос поменялся? Ой. Все нормально. Все хорошо, все офигенно. А, ну тогда скажи, где можно найти деревню по-нормальной. На юге на высоте 83. А, хорошо, сейчас туда придем. Вельки, а что произойдет через 3 дня? Что-то ужасное и криповое. А, ну тогда ладно. Возьмите вот так вот. Ну и погнали из этой пещеры. Все, поехали. Так, Вельки, мы вышли из пещеры, теперь нам надо идти обратно. Ты помнишь, где мы жили? Да, помню. На координатах 114,6. Ну тогда идем. Вот, кстати, наш дом. Кстати, а почему ты так улыбаешься подозрительно? Ладно, посиди в своем любимом месте. А мне пока что надо скрафтить лук. Но сначала добыть дерево. Обязательно киркой, потому что мне лень делать такое.
Так, видите, как там... Сейчас я скрафчу лук и будем, не знаю, стрелять. Да, у меня были нитки. Так, ниточки. И последнюю штучку. Палочек. И вот последняя палочка. Ива. Ладно, всем пока. Завтра будет следующая серия. Ну и да, в этой я скрафтил лук. Всем пока!